там? Откладывай. Я... Вот это что? Ну, это что за пресс, пацаны? Это что такое? Ну, это денежка. Угу. Блять, смотрите хорошо, ёба народ, блядь. От чего, денежка? От От чего? От Сколько денег? тут денег? Собирал. Иди закрывай, короче, иди. Сколько тут иди. денег? 20, ровно. Иди закрывай. кто звонит. Деньги не они понимаю, так. Я понимаю, что деньги не запрет. У простого человека, который не работает, 20 тысяч. Не, ну, кр крайний, допустим, раз меня через товарища, что шабашку подкидывал, я заработал 7 тысяч. Так, я тебе больше не доверяю, честно. Почему? Потому. Ну, значит. Поедешь, наверное. Ну, поедешь. Хорошо. А ты вот, что ли, мне нужно. Все равно получается. То, что, допустим, если пол, это не запрет, я думаю, деньги, это не запрет. Да я тебе за деньги ничего не даю. Больше Белый, бы ничего. Может, чей, ты, блядь, этот самый, засланный, блядь, сепаратист, блядь, со да, да, стороны ДНР, блядь. ну, ебаный, блядь. что ты мне тоже... Я сейчас, блядь, лох. Я сейчас, блядь, тебя так загружу, Я брат. Брат. Молчу, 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 все. Вот, Оружие, блядь, сейчас тут найдется, блядь, что хочешь, блядь, я тебе, я уверен, понимаешь? Ну, смотри, я же... А потом кричи, что ты, блядь, не этот мне сам. Смотри, что это ваше. Не с ДРГ, блядь. блядь. Еще, думаю, есть что-то по-нормальному, спрашивай. Если я вам говорю, вы мне не верите, хотите смотреть, что я Хорошо, больше ничего. Я еще не все, хорошо. Поехали в вот отчёт. Время, блядь, деньги.